Я не помню кто, но на Махате я слышал такой разговор, что учителя нашей линии не рекомендуют нам читать Шримад-Бхагаватам выше, дальше третьей песни. Правда ли это? He heard on some devotee meeting, like Namahat, of our devotees, that our gurus are not recommending us to read Shrimad-Bhagavatam higher than third canto, which I don't know where he heard. Well, I think that's an inaccurate representation. Ну, Махарадж говорит, что я не думаю, что это до конца аккуратно, как правильно то, что сказал. There are sections of Shrimad-Bhagavatam that have been selected for our edification by our Guru Varga. Есть те части Шримад-Бхагаватам, которые были нашими учителями экстрагированы и представлены нам для изучения. For some, what they're cautioning against is someone on their own to make an independent study of Shrimad-Bhagavatam. То есть наши учителя, они не хотели, чтобы кто-то сам без экспертизы, пытался проникнуть в Шримад-Бхагаватам. But if you will familiarize yourself with their teachings and their talks, you will see and hear and get exposure to the sections of Shrimad-Bhagavatam that are appropriate. Но если ты соприкоснешься с учением наших учителей и в определенном умонастроении, тебе откроются именно те части Шримад-Бхагаватам, о которых они говорят, которые они являют. And in a brief summary or overview, that means in the introduction in the first canto. И если сказать очень общими словами, это вступление в Шримад-Бхагаватам первой части. Narada's instructions to Vyasadeva. Нарада, наставляющий Вьясу. The prayers of Kunti. Молитвы Кунти. Sukadev's instructions in the second canto of Shrimad-Bhagavatam to Perid Maharaj. Инструкции Шукадевы во второй части Шримад-Бхагаватам Парикшиту Махараджу. Rupa Goswami's making reference to Kapila-Dev's instructions to Devahudi in the third canto. Третья часть наставления Капила Девы своей матери Девахути. Dhruva Maharaj in the fourth canto. Четвертая часть наставления Махараджа Друвы. Rishabdev's teachings in the fifth canto. Пятая песня учения Ришабдевы. The story of Ajamil in the sixth canto. Шестой песня история Аджамила. Prahlad's teachings in the seventh canto. Седьмой части наставления Пралада. In the eighth canto, the appearance of Vamandev and the story of Gajendra. Явление Вамана Девы, история слона Гаджендра. And the ninth canto, Ambarish and Durvasa. В девятой песне история Амбариша и Дурваса. In the 10th canto, we know that's where Krishna Lila is presented. Десятая песня, где начинается Кришна Лила. 11th canto, Uddhava Gita. 11-я песня Шримад-Бхагаватам, в которой явлена Уддхава Гита. 12th canto, Kali Yuga predictions and the conclusion of Shrimad-Bhagavatam. И 12-я песня предсказания Кали-юги и заключение. I've not told everything. I've mentioned some of the prominent things they've selected for us. Я не сказал все, но я прошел по тем частям, которые важны для нашего изучения. Srila Guru Maharaj liked to refer to his own experience in reference to Professor Sanьяла of the Gaudiya Math. Сам Шрила Шридхар Махарадж, он часто обращался к словам профессора Саньяла, одного из таких ярких учеников Гаудия Матха. Who is a great scholar and also the head examiner for PhD candidates of a university. Он был сам великим ученым, и он был председателем экзаменационной комиссии, которая адресовала профессуру, то есть. And from him he heard that if on the order of Guru and Vaishnava I go to read the Bhagavatam, it may be devotion. И в заключение этого ученого были очень простые. Он сказал: если я изучаю Бхагаватам под руководством Гуру, Вайшнава, с его благословением, возможно, это что-то принесет какое-то духовное благо. But if for my own purpose I go, then it is
karma. Но если я сам Карма-канда. из своего как бы интереса какого-то мирского начну пролистывать Шримад-Бхагаватам, то, скорее всего, это будет карма-канда. And may even be vikarma. А может быть даже викарма, то есть я совершу оскорбление. Once, one professional Bhagavatam reciter, he wanted to speak Bhagavatam before Gauра Kishora Dasa Babbaji Maharaj. Есть такая история об одном, так сказать, профессиональном чтеце Бхагаватам, который очень хотел, чтобы его чтение услышал великий вайшнавский святой Гаура Кишора Даса Бабаджи Махарадж. He thought, if I can put that on my resume, it'll be good for business. Этот чтец думал, если я смогу похвастаться, что я ему читал Шримад-Бхагаватам, то это прибавит мне прибыли. So somehow it was arranged. Каким-то образом так получилось, что это произошло. And then when he finished his Bhagavatam recitation and explanation, he left. После того, как его лекция по Бхагаватам закончилась, и он ушел, And Gauра Kishora Dasa Bабbaji Maharaj told the attendants there, get some cow dung and cow urine and cleanse this place. и тогда Бабаджи Махарадж поднялся и сказал, срочно принесите коровий навоз и мочу и помойте после этого человека место. Everybody was shocked. И все были шокированы. We're told, what did we just say? The Bhagavatam, that's bringing illumination into the darkness of the age of Kali. И шокированы, потому что сказано, что Шримад-Бхагаватам дает просветление всем во время века Кали. Wherever it is spoken, the speaker is purified, the listeners are purified, and the very place in which this divine transaction takes place is also purified. Сказано, что где бы он ни происходил, все очищается. Тот, кто воспевает Шримад-Бхагаватам, очищается. Тот, кто слышит Шримад-Бхагаватам, очищается. Вся местность очищается и так далее. So why is Babaji Maharaj saying to cleanse this place? Почему Бабаджи Махарадж сказал, уберите это место срочно? We just heard the Bhagavatam. Ведь мы только что слышали все очищающие Бхагаватам. And Babaji Maharaj said, you heard Bhagavatam. Но Бабаджи Махарадж сказал, неужели вы слышали Бхагаватам на этом месте? All I heard was money, money, money. Все, что я слышал из этого человека, только одно. Он говорил, деньги, деньги, деньги. So, what is Srimad-Bhagavatam? Тогда вопрос, что же есть Шримад-Бхагаватам? That man was, in his defense, someone might come and say, some foolish person, oh no, he didn't say anything about money, only he was Bhagavad Katha, I can verify that. Какой-то простодушный человек может сказать, ну как же, я же там лично присутствовал, я не услышал ни разу слова «деньги», все, что я увидел, это четкое, подробное чтение Священного Писания. And speaking very nicely. И этот человек так убедительно это читал. But in the beginning of the Srimad-Bhagavatam, we're told, Dharma projita kaita votra paramo nirmat saranam satam. That any type of kaitava dharma or cheating religion is rejected from the pages of Srimad-Bhagavatam. Но сказано, что в самом Писании сказано, что все, что в этом Писании есть, оно лишено несовершенства. И оно открывается только тем, кто лишен тенденции к обману. Ahoy tukiya pratyata means no ulterior motive. What is the motive for approaching Bhagavatam? Или каковы мотивы того, кто соприкасается с Шримад-Бхагаватам? So, under the order of Guru and Vaishnava, it may be devotion. То есть отсюда понятно, почему под руководством Гуру или Вайшнава это может быть что-то связанное с преданностью. Not to be approached out of curiosity. Не из-за того, что у нас есть любопытство, Or for some lower purpose. или из-за каких-то более низких целей. This is reality. Поскольку это представляет It's not a book. реальность, а не какую-то It's книгу. reality posing in the form of a book. То есть это реальность, которая являет себя нам в форме книги. It's a passive representation of spiritually conscious substance.
или пассивная презентация духовного потока духовного сознания. Adhoksaja is one of the favorite words of the Bhagavatam. Одно из известных слов, которое упомянуто в Бхагаватам, называется ахоксаджа. That means can only be approached when it descends into this plane and checks the mundane tendency to make it the object of observation. То есть это обозначает то, что этот поток, он может только не зайти с высшего плана бытия и явить себя. This is the difference between devotion and academics. Поэтому можно понять разницу между преданностью и академичностью. Reality and illusion. Реальностью и иллюзией. And we want the real thing. Таким образом, что мы хотим? Подлинное что-то. Maharaj, but how we will understand? Academics of shadow of reality or opposite of reality? How it depends on the academic. No, I mean, meaning gyan. I mean, like, yeah, that's knowledge. It's a shell. The Bhagavatam gives that answer. То есть я задал вопрос, как нам правильно понимать между подлинной преданностью и знанием. Ну, знание имеется в виду гьяна, санскритская терминология. И Махарадж говорит, что сам Бхагаватам говорит о том, что само знание является скорлупой. То есть то, что скорлупой, а не источником, не плодом. And the prayers of Brahma, which we should have mentioned in the 10th canto. И молитвы Господа Брахмы, которые в той же книге, в 10-й песне упоминаются. He compares it to, there's rice and the husk. Just like we just saw at the mat now, they're husking rice. You pound the husk, the rice kernel comes out, and you're left with the husk. Как там сравнивается, как рис и шелуха. Мы знаем, да, что такое шелуха после ударов как бы молота, жерновов, рисинки вылетают, а остается лишь только шелуха, поверхностная часть. I want something. So a little pillow. It's okay. This is enough. The Gyan academic approach, intellectual approach, is like beating an empty husk. То есть интеллектуальный подход или попытка утвердиться в мире гьяны, так называемого материалистического знания, это потому что попытка выбить зерно из шелухи, где его нету. The substance is somewhere else. То есть субстанция где-то уже в другом месте. So Maharaj, then there's a question, like many of us want to know something about Krishna consciousness, like most of the people sitting here. Yeah. And not everyone has like a blessing to, study the Bhagavatam or study this book or that book. Yes, but they do have connection with Guru. Right, but it's also some kind of a distance. What should they do? Like pray to the Guru? I mean, if they have some senior association, what would be the proper approach to connect with? I mean, as far as I understand, all of our books are like Bhagavatam representations. That's right. I'm saying, look in the books, and you will find so many slokas from Srimad-Bhagavatam. Right. Read the Chaitanya Charitamrita. The appropriate verses from the Bhagavatam have been given there. Right, but still. And this is the subject matter that our gurus have given us. Right, but still, we also have to approach those books with particular mood. Otherwise, they yes, that's right. So Srila Guru Maharaj has said, before you go, we worship the book. Right. Just as I said, it's conscious substance passively posed as a book. So don't approach it the way you pick up a book, but rather realizing there's spiritual conscious substance here of the highest quality. We give some flowers, some garlands, some puja in a very respectful mood, make our approach, and offer ourselves as an instrument for revelation.
И, соответственно, в связи с этим я задал Махараджу вопросы, каким образом для нас, для обыкновенных людей, как бы, может быть, мы не всегда можем находиться вместе там, с гуру и так далее, каким образом для нас эти писания будут открыты. Мало того, что книги, которые у нас есть, они также являются, можно сказать, квинтэссенцией Шримад-Бхагаватам. И Махарадж ответил, что прежде чем мы начинаем изучение этих книг, то мы, по сути дела, поклоняемся этим книгам. В буквальном смысле, перед тем, как Бхагаватам или другие священные писания изучают, им предлагают цветы и благовония. То есть, в данном смысле суть какова? Того, что это высшее духовное знание, а не книга. Просто оно явлено перед нами, то есть это живое знание, но оно явлено перед нами в статической форме книги. И в зависимости от того, в каком умонастроении мы подносимся к этому знанию, соответствующе, настолько эта книга может раскрыться для нас. Understand, this philosophy is consistent throughout. Consistent throughout. Consistent. I understand. Means throughout. Through every aspect of it, there's a certain consistency, and I'll explain that. И следует понять, что эта философия, она имеет некие, можно сказать, некие грани или некую структуру. How are we advised to approach Guru? Каким образом мы советуем подойти к гуру? Pranipatena pariprajna seva, which means pranipatena. This is the same. It's that what is described for approaching Guru, which is the plane of Guru, the domain of Guru, of which Krishna is non-different, the book is non-different, the same approach. То есть соприкосновение с гуру, нам Писание говорит о том, что пранипат, парипрашна, севая, мы можем получить только подлинное благо от гуру в умонастроении служения, слушания, самопредания. И когда мы говорим о том, что такое гуру, мы также понимаем, что гуру – это также тот или то, что является с того плана бытия. Соответственно, все, что является в той или иной форме как бы отражением гуру или представлением гуру, как священные писания, книги и так далее, к этому ко всему нужно относиться в определенном умонастроении. Pranipatena namanta eva means I'm finished with this world of experience. What does that tell us? What is within this book will not be about this plane of experience, right? Which is the land of exploitation. This is what is the spiritual substance represented in here is dedicating substance. So let me not carry this my experience of exploitation and impose it upon this plane of experience. То есть мы живем в мире потребления, в мире эксплуатации, и будет глупо думать, что мы сможем эти тенденции эксплуатации, потребления, потребительства перенести на план духовного потока и получить какое-то благо от этого. Поэтому это слово на санскрите обозначает оставить, отбросить умонастроение эксплуатации и наоборот, принять противоположное этому умонастроение служения, и тогда в этом умонастроении этот мир может нам явить себя. It's not an object of for entertainment. То есть духовный поток это не как бы времяпровождение или развлечение. I cannot use this for my purpose, however noble it might sound. Как бы благородно это не звучало, но я не имею права эксплуатировать этого или использовать это для своего личного достижения. It's not here to serve me. Это знание не находится здесь, чтобы оно служило мне. So I'm offering myself to in its service. И противоположность этому другое умонастроение. Я предлагаю себя в жертву, я приношу себя служению истине. So pariprajna, to inquire out of service necessity. Поэтому слово парипрашна также обозначает вопрошение, необходимое для твоего служения. Not curiosity. Не какое-то любопытство. Or to accumulate knowledge. Или попытка накопить знания. Я на кармане.